У нас в части депутат Верховной Рады от фракции «Народный фронт» Олександр Кирш. Пан Александр, витаю вас. Тарасуді, от ми, якраз скориставшись нагодою, що ви буквально один день впродовж двох тижнів перебуваєте в Харкові, будемо вас запитувати про те, що відбувалося на останньому пленарному тижні у парламенті, оскільки приймалися надзвичайно важливі закони для того, щоб було і надано насамперед необхідний кредитний транш від міжнародного валютного фонду. Це і пенсійне законодавство, це і банківська царина. І е, соціальна царина заразом. Отже, насамперед, пенсійне законодавство: от ті новації, які були прийняті, як ви їх розцінюєте передусім, звісно. Только пенсійним законодавцям, поняття, робота парламенту не саме... пенсионные законы наиболее резонансные сегодня в обществе. Поэтому нужно отделять зерна от плевел, то, что говорят об этих законах, и то, что в них на самом деле, а самое главное, почему необходимо было принимать именно таким образом. Много говорят о том, что в Украине запретили работать пенсионерами или что запретили работающим получать пенсию, это не так. Речь идет просто о сокращении до конца года пенсии работающим на 15%, как если бы они облагались самым обычным подоходным налогом. Только до конца года, пока военное время, и то не всем подряд, а за исключением малооплачиваемых, за исключением инвалидов, участников боевых действий. Вот. Ну и здесь нужно сказать, что в большинстве так называемых цивилизованных стран пенсионеры вообще либо получают пенсию, либо зарплату, там нет такого, что одновременно и пенсия, и зарплата. Это вполне объяснимо. Если человек настолько силен, что может полноценно работать, находясь в пенсионном возрасте, то еще непонятно, кто кому должен давать социальную поддержку. Если же человек уже не тянет, и там уже зачатки маразма, а он не уходит и дорогу молодым не уступает, то может быть хотя бы налогообложение, хотя бы вот такое налогово-подобное усечение пенсии спонукает, заставит его подумать и на тему, не стоит ли уступить дорогу молодым, чтобы не увеличивать молодежную безработицу в Украине. Потому что вот эта проблема настоящая, когда молодежь заканчивает вуз, заканчивает другое учебное заведение, и никто его не берет, потому что сегодня выпускник вуза или выпускник другого учебного заведения... Ну, это как в советское время тот, кто вышел из тюрьмы. На работу его не возьмут без прописки. А где же он возьмет э, прописку, если для прописки нужна справка с места работы? Вот так же у нас и с вузов. Возьмут только со стажем, а где же ему взять стаж, если его... Нигде не берут. И вот пенсионеры им не дают трудоустраиваться, поэтому здесь совершенно ничего страшного. В сумме это даже социально правильный проект, потому что вот если стоит выбор между неработающими из молодежи и работающими пенсионерами что ничего страшного, если пенсионерам немножечко усекли пенсию, всего лишь на 15% как подоходные, и только до конца года не нравится уступить дорогу молодым. Ну, я говорю, Сипин забыл еще за радянских частей, да, если там 50% вот да, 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 в советское время и вообще были проекты, проекты не было, полностью так. не выплачивать пенсию работающим, причем начали, как всегда, с депутатов, вот депутаты, судьи, прочие чиновники, если они пенсионного возраста, должны выбирать либо зарплата, либо пенсия, то есть, если он получает зарплату выше пенсии, он уже не может Получать пенсію Начали со своїх, как всегда. Ми наголошуємо на тому, що ця норма буде діяти до 1 січня 2016 року. Наразі без шансів на прадління, без шансів на пролонгацію. Але я згадую вашу статтю, ваш блог розговор на чистоту, відверта розмова та української мови, де ви сказали чітко. Годи отстречать, укорениваться на своем миссии. Вы зверталися до тех людей, которые отримували и пенсию, и заработную платню. Дайте шанс молоді. А молодежь ничего найгодніше. не получает. ВУЗ закончили. Человек mm -hmm. полон энергии, а его никто не берет на работу, потому что пенсионеры не уступают своего места. Ну, это неправильно. Так что если они чуть-чуть задумаются и скажут, что вот нам теперь невыгодно работать, ради Бога. Невигідно вигодна соболіти молодіжі. а вигода тогда молчите, тому що є молодіж, яка гаразд хуже. От, пане Олександре, ви знаєте, не один етер вже поспіль. Ми наголошуємо на тому, що сьогодні здається тільки ледачі, не жбурне каміння Арсенія Яценюка, прем'єр-міністр. Фактично, всі якісь там не гаразди, одесь реформи тупцюються, гальмуються. Хто винен? Та винна невістка. Там та такою невісткою стає Арсеній Яценюк. для большинства. Я знаю, что много вот таких вот дивидендов политических у парламенте, кто себе может, хочет перетягать. Что на правду происходит? Обратите внимание, вот то, что стало политически выгодно именно ругать власть, а не хвалить, какое пидлобузовство было при Януковиче, это все-таки говорит о том, что демократия наступила. Вот при Януковиче определенная смелость Нужна была, чтобы ругать власть. Сегодня политическая смелость нужна для того, чтобы ее хвалить. Многие даже себе не представляют, каких бед удалось избежать благодаря менеджментскому таланту Арсения Ценюка. Приводя слова из песни в качестве примера. А город подумал, учения идут. Казалось бы, война реальная. Кровопролитная война, настолько реальная, что депутаты в промежутке между пленарными заседаниями воюют и возвращаются потом на костылях. Так вот, война с одной из сильнейших армий мира и сильнейшим восточном полушарии, и при этом мы еще как-то ухитряемся получать оттуда газ, продавать туда какие-то сырье и комплектующие не стратегического назначения, то есть еще и одновременно торговать, получить в наследство полностью разоренную казну, полное практически отсутствие золотовалютных резервов значительно ниже минимальной из норм, колоссальные долги, которые мы должны отдавать, и все это в военное время, в экономике, где народ ну, просто не привык покупать украинские товары, а из отечественного покупает только то, что можно съесть, выпить или выкурить, в стране, которой все предрекали дефолт еще год назад, а тут страна еще дышит, держится, получает новые кредиты, еще и уменьшает ставки для единого налога, поддерживая малый бизнес. То есть, если судить о том, как оно должно было быть, нужно все-таки учитывать военное время. Я так иногда полушутя, полусерьезно, понимаете, это такой смех сквозь слезы говорю, в 42-м было хуже. А вот сейчас, когда военное время, нужно сравнивать именно с военным временем, именно с военным временем, а не с мирными годами, когда было еще что украсть. Уже нечего украсть. Как в том фильме, все уже украдено до нас. Это нужно иметь в виду. И я вам скажу честно, я себе не представляю ни одну фигуру в роли столь успешного премьер-министра, как Арсений Ценюк. Объективно говоря, Украине с ним просто повезло. То есть я же вижу, он приходит на работу в 7-8 утра. И все министры тянутся за ним и тоже вынуждены приходить в 7-8 утра. Он уходит в 23-24 часа. И остальные тоже вынуждены сидеть до 23 до 24 Он летает за рубеж на встречу с Обамой за собственный счет, как будто это его личное дело. Понимаете? И остальные вынуждены поступать аналогично. И мы же видим, любое минимальное усечение льгот всегда начинается с правительства, с парламента и прочее, прочее. Но я сейчас даже не о тех вещах, которые ну, делаются для того, чтобы вызвать определенный отклик народе. Я по существу. Вы понимаете, вот когда человек говорит с американским президентом, госсекретарем по-английски, без переводчика, это касается и президента, и премьер-министра, уже это внушает доверие и совсем другое отношение к этой стране. Нельзя сегодня говорить, что вот Украина впереди других стран Европы. Это не только единственная страна, где за европейское будущее люди готовы отдавать жизнь, но это и та страна, которая готова чем-то поступиться ради того, чтобы наконец-то перейти, условно говоря, от восточной китайской цивилизации к европейской западной, к европейским ценностям. И нет и не было в истории более сложного перехода, чем переход от ориентации на российско-китайские ценности, На западне, тим більше, коли все це в условиях війни, багато ваших колег саме з коаліції стверджують, що ті пункти, які були закладені до коаліційної угоди, сьогодні вже е занадто е зволікаються у своєму виконанні. Що фактично для того, щоб щось можна було встигнути з реформування, у нас майже немає часу від декількох тижнів до одного-двох місяців. Що ви можете протиставити цьому? А это в зависимости от того, как мы сейчас говорим, по-честному или как было бы прилично. Если говорить по-честному, то я вижу вот на сегодня только одну политическую силу, которая ведет себя ответственно в отношении того, что нужно сделать, а не как бы больше понравится. Я уже сказал, что сегодня выгоднее политически критиковать власть, чем ругать. Конечно, все бы хотели, чтобы принимались и законы, и постановления о снижении налогов, о снижении пенсионного возраста, о росте цен, о росте зарплаты. На вопрос, где взять, никто не отвечает. А это пусть думает правительство и правительственная фракция. Все остальные пиарятся на том, что было бы хорошо, если бы, но при этом не говорят об источниках. Так и в коалиционном соглашении. Хорошо было бы написать для всех хороших мер компенсаторы, источники. Где взять? Нарисовать деньги. Занять их у кого-то, но тогда нужно выполнять условия тех, кто готов занять на определенных условиях и прочее, прочее. Я лично вижу в качестве путей для реальной экономической, ну, не скажу стабилизации, потому что стабилизация может пониматься как сохранение на нынешнем уровне, а действительно для экономического развития все-таки необходимы инвестиции. А инвесторы в войну... Не инвестируют, в коррупцию не инвестируют, но вот сейчас я уже вижу, что все-таки пошла борьба и в этом направлении. Я все-таки верю в то, что весной война закончится, что врага в Харькове не будет. Что все вот эти вот разговоры о том, что Россия пойдет на Киев, пойдет на Харьков, это все паника, такая же искусственная, как и валютная паника, которая при реальном курсе 18-20 довела ее до 32, а потом все-таки курс пошел на снижение. Вы свержуете, что кому-то выгодно нагнетать панику на, сам перед, на валютном рынке? И на валютном, и на политическом. Мы знаем нашего старого доброго врага, Российскую Федерацию, которая умеет вести информ-войну, которая дошла в этой информации даже до того, что вот в Севастополе показывали как бы пятый канал с эмблемой пятого канала, но совсем другим текстом, который вызывал ненависть. Так вот, в условиях этой информ войны нужно все-таки помнить, что есть информ война. что некоторые наши отечественные журналисты, то ли с дуру, то ли получая зарплату от Путина, ее вольно или невольно, поддерживают. И это касается не только искусственного завышения курса. Ведь понятно же, невозможно купить на 100 долларов столько, сколько можно купить на 3200 гривен. То есть курс 32 был высосан из пальца за счет того, что народ нес не излишки денег, а все, что было, поддавшись панике в обменные пункты, что тоже достаточно странно, товары выросли только в два раза в цене в среднем, но ну, если не говорить о бензине, а именно в среднем в целом, а курс вырос в 4 раза, и в это время иррационально пошли покупать именно валюту, а не товары. Такого бы не выдержала даже швейцарская банковская система. Если бы все вдруг в Швейцарии, в швейцарских банках, решили снять вклады и понести деньги в обменные пункты. А наша еще каким-то образом, какая-то там не была Гонтарева, наша система еще и упирается. Но вот эта информ-война, она распространяется не только на валютную панику, она распространяется и на политическую панику. Когда нам говорят, вот был Янукович, и все было хорошо. Извините, когда воровали, и было что воровать, и занимали деньги, то было хорошо. Теперь все украдено, кредиты нужно отдавать, развязана война, развязана, видит Бог и понимает народ, не Украиной, Украине она не нужна была, и в военных условиях приходится разруливать ситуацию, которую другие тоже разруливали, переходя в Европу, но никто этого не делал в военной ситуации яка подальше доля гривни. Вот на najbliżший час, знаете, часу межи, які ви окреслити. Если говорить о курсе, который бы отражал реальную покупательную способность гривни, реальную ситуацию на рынке импорта и экспорта, с учетом наших традиций, что когда курс должен держать, долго держит зубами, а потом он после этого вырывается и увеличится в полтора раза, то реальный курс сегодня можно посчитать. 5,5 – 8, 8 – 12, 12 – 18. Вот 18 и был бы сегодня Иначе реальный курс, бы который действительно да. отражает реальный рост цен в среднем. На что и должен реагировать курс. 18, максимум 20. И вот когда я в воскресенье выступил на ТВ и мне не верили другие ведущие, а на сегодня курс упал практически в полтора раза, это подтвердило слова. Так легко падает курс, который до этого легко и столь же беспричинно вырос просто на одной информационной панике. Но ну, не скажу, что нужно расстреливать паникеров, как при Сталине, но экономически это было бы достаточно правильно. Ну, в каком смысле расстреливать? Говорить, вот не верю я тебе, ты или повторяешь путинские глупости, или просто у Путина получаешь зарплату. В известной степени, когда украинская экономика так нуждается – поддержки отечественного производителя, а люди вместо этого, желая перенести ситуацию, я лично ее перенесу как ум на все остальные дураки, пусть покупают украинские товары, это как сказали, принести э, бочку спиртом, а потом там оказалась чистейшая вода, потому что каждый думал, что я такой умница, догадался и принесу воду, а все остальные дураки принесут спирт. Вот очень так поступают те, кто вместо того, чтобы покупать украинские товары, Покупают китайские, да еще хоть бы китайские, да хотя бы работа инфраструктуре или банку. А то ж просто несут деньги в обменные пункты. Я бы написал на обменных пунктах. Обменный пункт для паникеров и врагов народа имени Путина. У нас остается меньше двух минут. Я хотел бы буквально стисло пробежаться по, перед всем, той нормативной базе, сегодня створюється для малого и среднего бизнеса. Что, что нового? Единый парады, налог с этого года для всех, у кого оборот до 20 миллионов гривень в год, можно платить 4% от оборота без НДС, с минимальным ЕСВ, то есть 400 гривен в месяц, и все. Ну согласитесь, при 20 миллионов в год 4% и минимальное ЕСВ на уровне 400 гривен, может быть там чуть-чуть больше, это можно работать. И при этом ни НДС, ни налога на прибыль, ни НДФЛ, ну редкое правительство в условиях войны, І економічного калапса дає такі невіроятно, невідані в мірі льготи малому бізнесу. Ну, вже якщо 4% це багато, ну я тогда вже не знаю, сколько тогда нормально. Ще одна теза. Згадую слова Арсенія Яценюка, який звернувся до підприємців і сказав: Женіть геть, женіть у шию всіх наглядовців, які до вас приходять. Натомість багато хто з підприємців каже, а коли до нас приходять з автоматами і влаштовують маски, шоу, як нам тоді бути? На предприемство, на наши, как то структуры. В этом случае должна быть просто доказательная база для прокуратуры. Если у кого-то есть доказательная база, присылайте ее мне на абонентский ящик 61002 Харьков-2. Абонентский ящик 7309, 61002, Харьков 2, абонентский ящик 7309. Проекты законов, которые вы хотите видеть, проекты разъяснений налогового комитета, видео или записанные звуковые доказательства того, что происходило у вас в офисе, может быть записаны на диктофон телефонные разговоры, может быть какие-то незаконные письма налоговой, может быть кому-то удалось снять незаконный наезд. Здесь Проти лома нет прийому, поки нет другого лома. люди забирают Не для того, щоб відправити наверх. Эти люди просто у предприятий, чтобы забрать себе. Э, Пане Олександре, ми ще раз чітко зауважуємо, що сьогодні діє мораторій на будь-які перевірки малого та середнього бізнесу. І э, ми мусимо на цьому постійно наголошувати. однозначно будут проверять только кассовые аппараты, когда они будут обязательными, и могут быть проверки в отношении возмещения НДС, которые хочет получить предприятие. Все остальные проверяющие незаконны, гоните их в шею, но желательно иметь еще какие-то видеодоказательства, какие-то видеодокументы, чтобы мне было чем помахать на комитете Верховной Рады, когда приходят на логовки и говорят, у нас такого нет. Пан Александр, дякую вам. Пледной работы у стенах Верховной Рады. Все у нас получится. Спасибо. Олександр Кирж, депутат Верховной Рады, фракция Народный Фронт, брав участь у сегодняшнему на часе.